На канале можно узнать о новинках, готовящихся к выходу или поступивших в продажу. AliExpress является популярнейшим сайтом с дешевыми товарами. Здесь десятки тысяч продавцов предлагают свои товары, начиная с простых домашних мелочей и заканчивая крупной техникой и мебелью. И где, как не здесь, искать подарки к Новому году, которые смогли бы украсить ваш дом, создать новогоднее настроение и принести вам чувство уюта и праздника. Все ссылки на товар вы найдете в описании. Все ссылки на товар вы найдете в описании. Спасибо, что досмотрели ролик до конца. Подписываемся на канал, ставим лайки. Спасибо!